Уважаемые пассажиры, убедительно просим вас соблюдать правила безопасности на железной дороге. Не оставляйте детей без присмотра, держите их за руку или на руках. Снимайте наушники и капюшон вблизи путей. Они могут помешать вам заметить приближающийся поезд. Разъясните детям и подросткам, что проезд на крыше поезда, на ступеньках вагона и на прицепных устройствах вагонов смертельно опасен и запрещен. Будьте внимательны, находясь на объектах железнодорожного транспорта. Берегите свою жизнь и предупреждайте об опасности окружающих, особенно детей. Внимание, уважаемые пассажиры, по станции Редкина. Посадка-высадка из первого вагона и двери последнего вагона производиться не будет. Проходите в другие вагоны. Повторяю, по станции Редкина посадка-высадка из первого вагона и последней двери последнего вагона производиться не будет. Проходите в другие вагоны.